Да, теперь очень серьезная болезнь, такая как американский делец. Я говорю о тех болезнях, которые я своим практическим опытом победил и получил результат. Сходится это, совпадает это с какими-то там учениями ранними или с постулатами. Для меня это уже не важно. Получится ли аргументированное... И объяснение, это тоже для меня абсолютно не важно. Есть у нас институт и пускай занимаются. Самое главное, что это сработало. Первое, на что я обратил внимание, а будучи противником химии с самого начала занятия практикой пчеловодческой, я стал искать, тут появился изолятор, тема изолятора, стал искать причину как можно именно с помощью изолятора решить проблему гнильца американского все живое вокруг окружающее нас природе фауна имеет какую-то биологическую защиту в обязательном порядке мы обрабатываем химией и сорняки на полях, мы обрабатываем химией и все, что вредит культурному наследию, но она как процветала, эта вся нечисть так и процветает. Она изменяет формы, она дает, она репродуктирует формы устойчивые. Мы увеличиваем отравляющие действия препаратов, а насекомые, вредители, в свою очередь, дают генерации все более устойчивые. И к чему это приведет? Америка показала, к чему это привело. За три с половиной года 5 миллионов, как и не было. Обрабатывают они очень просто. Весной антибиотики профилактические, осенью антибиотики профилактические. А если заболеет и среди лета какая-то семья в одной группе, они всю группу профилактические антибиотиками. Многофункционального действия. А что такое антибиотик, попавший в организм? Любого живого анти против биожизни. Он убивает всю живую микрофлору. Если присутствует патогенная, да, применение антибиотика оправдывается. Но если патогенной микрофлоры нет, что убивает антибиотик? Он убивает иммунитет пчелы. Он убивает фагоцитоз. Потому что есть у насекомых фагоцитарный реактор. То есть я обратил внимание на рамку, пораженную гельцом, про американском Почему из множества погибших личинок среди этих личинок погибших появляется абсолютно здоровая имама, взрослая пчела, не пораженная она не могла. А гнецом заболевает, заболевает расплод при переходе его кормления на медоперговую змею. То есть пока маточным молочком личинка кормилась, в маточном молочке большое содержание дециновых кислот, а дециновые кислоты первое назначение это противовирусное. И личинка в начальной стадии первые три дня была под защитой вот этого, этих дециновых кислот. То есть маточного маточного молочка как бактерицида. Затем при переводе личинок старшего возраста на медоперговое кормление, вот этот период личинка больше всего уязвима. Этому способствует еще и метаморфоз. Метаморфоз и гистогенез. То есть в личиночной стадии происходит максимальное накопление белка организма. Пчелы. И на метаморфоз и гистогенез, то есть на появление метамер головка, брюшко и туловище, и на рост усиков, лапок и крыльев тратится 50% запасов белка жирового тела. И ослабляется защитная функция организма личинки, когда забирается белок. А белок является фактором резистентности. Вот почему ни в коем случае не допустить некачественного кормления личинок, особенно в весенний период при замене первой генерации, и особенно не допустить диспропорции в отношении пчел кормилиц по отношению к ВК личинкам. Если только мы допускаем особенно стимуляторы этому способствуют когда мы начинаем стимулировать подогреваниями, биостимуляторами для лечения яиц кладки, маткой, да, простимулировали, да, получили, добились. Матка начала сеять, в результате 7 рамок пчелы, 8 рамок распорта. Или даже 7 рамок пчелы, 7 рамок распорта. Похолодало, все, крайние ячейки, крайние ячейки, ячейки, ячейки остались и не обогретые, и недокормленные. Поэтому, поэтому все зависит от качества кормления. И если личинка была полноценно выкормлена в личиночной стадии, потому что первые три дня она получает в накопление максимум белка, во, второй, во вторые три дня получает максимум накопления жиров или ликогена. Это ее защитные функции защитная, как и резистентность, устойчивость. Так вот, при поражении гнильцом, если кормили личинок, всех одинаково, но не могла выжившая личинка, среди массы погибших, она не могла не получить возбудителей болезни, но она почему-то устояла, она почему-то выжила, Значит либо это была наследственная генерация, матка продуцировала яйца от трудня, и они были устойчивы к заболеваниям. Либо получила эта группа пчел меньшее количество возбудителей и болезней, и сработал фагоцитоз. Фагоцитоз фаго, – поедающих клетки. То есть есть в личинке, у личинки в гемолимфе есть клетки, ответственные за иммунную систему. Это как у нас лейкоциты и лимфоциты. Точно так же в гемолимфе пчелы есть фагоциты. Это платоциты и спиролоциты. Опять-таки, все зависит от того, насколько будет развито жировое тело и запас белка для того, чтобы эти клетки откуда-то брали питание от безопасного белка. На этом я и построил свою теорию оздоровления. Раз есть защитная возможность организма, значит нужно дать возможность пчеле побороться. И для этого нужно было создать безрасплодный период, как и рекомендовалось авторам изолятора. Я создаю безрасплодный период, Выходит здоровая пчела. Первый год, за три года, я от генеца избавился полностью. Не используя ни единого антибиотика, используя только лишь механическую чистку реманента. Потому что появившаяся пчела из среды среди больших больных личинок, она и составила ту генерацию устойчивой колонии пчел, которая в будущем выкармливала личинок, передавая с маточным молочком состояние своего здоровья. То есть через три года, на сегодняшний день, на протяжении трех лет, ни единой вспышки гнемца. Что это произошло, как это получилось, мне в принципе без разницы. Есть еще гуморальный иммунитет у пчел. Это тоже тот иммунитет, который ответственный за природную борьбу пчелы против болезни. Вот это, в принципе, те достоинства технологии, которые дают возможность на сегодняшний день ее считать как серьезной инновационной разработкой.